А я думал, ты выбрал ее. Нет, меня винить не надо. Tree hugger.
shit. You okay? На руль? Нет, Жди, байк я подниму. Чё, как ребра? Руки, ноги. ушиб. Давай, привстань. Сейчас полежу, погоди, чуть. Ушиб. Руку подать? Не. Так. Уже на четвереньках, уже прогресс. Ребра целы? Да. Так, все вроде бы работает у тебя. Иначе, если бы что-то сломал, ты бы так руками не водил. Ноги. Ноги нормально. Я просто на левую часть ребер плюхнулся. О, щет, у тебя вон. Тут что-то сломалось. Блять. Так. Выбило прямо оттуда. А где болт? Болт потерял. Так, похоже, нам тут надо ремонтироваться. Так, я сейчас... Да? А? Чуть погнулось? Не погнулся, болт потерял. Не, а тут еще это клатч, мне кажется, он нет, ушел ниже. Не, клатч, все нормально. У тебя вот здесь болт, ты, видать, его на локтайт не посадил. А он сломался, блядь. Да, он сломался. О, щет. А где сам болт? Ну тут уже ничего не сделаешь. Может, ты об эту фигню и ударился ребрами, когда она встала? Нет, я на землю. Ты с собой зип-тайз не брал? Брал. Хотя бы зип-тайми примотать, чтобы на тебе не это... Ну как ты?